26 апреля 2026 года. Всем привет из Бессарабии. У нас вечерняя прогулка. Дунай куда-то убежал. Он так обрадовался, что у нас прогулка. Летел впереди меня, оглядывался, смотрел, далеко ли я отошла. Сегодня такой ветер, под вечер немножко утих, но днем был кошмар. И прочитала, что в некоторых городах с последствиями и даже с трагическими случаями. Я оделась тепло, потому что поняла, в жилетке замерзну. И сейчас я в куртке, в теплых штанах на флисе. Можно было даже шапку взять, но я в последний момент передумала. Идем навстречу закату. Как здесь все зелено. Сейчас еще раз попробую отснять закат в режиме таймлапс. Надеюсь, получится. Почему-то в результате сбоев или по каким-то другим причинам видео, отснятые в режиме таймлапс, не сохраняются в галерее. Ого! Ого-го! Вот это ветер! Найчик, что ты там нашел интересное? Еще нужно будет как-то установить камеру таким образом, чтобы она не упала. Порывы ветра такие сильные, что иногда даже сбивает с ног. Попробую. Побежал в воду, наверное, пить, да? Ой, не знаю, что получится. Камера должна быть неподвижной, но, как видите, ветер мешает всеми силами этому. Закат волшебный, впрочем, как всегда. Сегодня утром смонтировала и загрузила видео с обзором стритфуда в Измаиле. И, конечно же, читаю комментарии. Их немного, но все же есть, где люди считают нужным высказать свое фи по поводу цен, обслуживания, меню, ну и разных других пунктов. Не буду углубляться в это, скажу так. Я как-то привыкла уважать чужой труд, очень трепетно отношусь к труду других людей, особенно тех, которые в это сложное время строят свой бизнес. Причем бизнес такой, который ценят люди. Как в данном случае. Откуда я узнала об этом заведении? Рассказали знакомые, которые регулярно покупают там разную еду. И вот то меню, которое я вчера показала, на самом деле это не все, что готовят в стритфуде. Это была не реклама, а спонтанный обзор
у меня нет смысла защищать каким-то образом. Я просто показываю то, что оно есть на самом деле. И знаете, если ваш труд, я обращаюсь к людям, которые высказывают свое экспертное мнение, не уважают или перестанут уважать, задайте себе вопрос, а почему? Мы получаем от мира, от окружающих то, что мы им даем. По этому поводу у меня все. Закат невероятный. Здесь хорошо и когда тихо, и когда ветрено. Дунайчик, что ты так скромно себя ведешь? Ну покажись. За тобой соскучились. Ты спрашиваешь, а как там Дунай? А он что, один? Нет, не один. Я 1000 раз говорила, что он один никогда не остается. Как же такого малыша, смеюсь, конечно, можно оставить одного? Все с ним хорошо. Да, Дунайчика? Вот вам концерт по заявкам. Ой, хорошо тебе здесь, да? У меня, кстати, сегодня был ленивый день. Я ничего не делала, просто лежала и смотрела фильмы, ролики. Даже на часок провалилась в сон. А с утра разобрала сумки с вещами. Продукты разложила еще вчера, а сегодня занялась сумками. И все. Не хотелось. Я периодически устраиваю ленивые дни. Душа и тело просят. Я думаю, у каждого такое случается. Напишите, пожалуйста, в комментариях, если у вас тоже бывают ленивые дни. А звуки-то какие. Эх, наверное, ничего не получится. Я немножко поменяла настройки камеры. Возможно, от этого тоже что-то зависит. Ну, посмотрим. И, как всегда, сейчас приду, согрею чаек и найду какой-то интересный фильм. Дунайчик! Что-то ему сегодня прогулка не зашла. Наверное, из-за ветра. Посмотрел, что я не иду, и возвращается. Ай, молодец! Ай, молодец! И давайте я озвучу хорошее. Прям очень хорошее. Моему каналу в этом году уже 4 года будет. И за это время я прям очень-очень горжусь этим. К нам в село приехали люди, даже на постоянное место жительства, после того, как смотрели мои ролики. И в Вилково тоже. Кстати, в ближайшее время, если, конечно, получится, будет интервью с человеком, который приехал совсем недавно. А смотрит он меня, ну, наверное, около года, может и больше. Вот честно, я этим горжусь. Я сегодня целый день молчала,
И, кстати, замечаю, когда несколько часов не общаюсь с кем-то, потом мне не то, что сложно формулировать свои мысли, но я это делаю как-то лениво, что ли. Мои постоянные зрители знают эту особенность и никогда не придираются. Но есть и такие, конечно, люди, которые обязательно поправят, обязательно найдут какой-то недостаток. А я всегда стараюсь сначала видеть хорошее. Я даже, честно сказать, не стараюсь. Я вижу хорошее. А плохое потом оно и само выплывет. И на это или закрываешь глаза, или... Нет, я даже не стараюсь понять. А понять это невозможно. Я говорю о себе лично. Дунай, ты замерз? Скоро будем идти. Ой, да. Красивого видео, судя по всему, не будет. Но посмотрим. Вот такой ветер сегодня. А у меня даже капюшона нет. Как бы накинула, и уже было бы теплее. Но ничего. До заката осталось минут 10. Не замерзнем. Чай не зима. А мы и зимой тут гуляем. И по снежку. А скоро май. Да, последние деньки апреля. И, кстати, завтрашнего дня опять похолодание. Ну ничего, потом как жахнет жара. И будем мы вспоминать прохладные дни. Будем говорить, а когда уже осень? Сколько можно вот эту жару терпеть? Май, а потом лето. Интересно, будет ли сезон? Люди готовят свои базы. Базы отдыха имею в виду. Надеемся, что будет. Ждем официального открытия. Что-то нашел. Какую-то бумаженцию. Вот Дунай. Сейчас подошел ко мне и начал скулить. Подскуливать точнее. Просится домой. Я ж его знаю уже как облупленного. Есть такое выражение. Дуначек, будем идти домой или еще побудем? Как ты думаешь, а? Скажи. О, вот так, вот так. Вот так, вот так. Ах ты, дружок. А вы тоже, когда смотрите на небо и находите в облаках какие-то фигуры? Вот сейчас. На что это похоже? Будем мы потихоньку идти домой. Красиво как. Я замерзла. Вы представляете, я замерзла. Красота. Желаю вам хорошего вечера, доброй и, самое главное, тихой ночи. Обязательно увидимся, скорее всего, завтра. Пока-пока.